Лидер фракции «Наследие» Рафиг Ованесян, занявший на президентских выборах второе место, организовал 20 февраля на площади Свободы санкционированный митинг против итогов выборов, на котором присутствовали несколько тысяч человек. Рафиг Ованесян, набравший по данным Центральной избирательной комиссии 36,75% голосов избирателей, считает результаты выборов недействительными и призывает своих сторонников бороться за юридическое признание своей победы. Он также призвал политические силы объединиться и начать бороться со страхом и угрозами в адрес народа, а также конституционными нарушениями, в частности, нарушениями на выборах. О фальсификации выборов говорят и сторонники Ованесяна, которые, по их словам, пришли на площадь поддержать кандидата, за которого отдали голос, и потребовать справедливости. Наши права были нарушены грубым образом. Уже который раз международные наблюдатели приезжают сюда и говорят одно и то же. Выборы оказались действительными, это каждый раз, и это послужило причиной тому, что в 2008 году люди погибли. Хватит, сколько людей обманывали. На выборах было зафиксировано много нарушений, такие как вбросы бюллетеней, подкуп членов избирательных комиссий, чтобы те закрыли глаза на все это. Лично я не видела подобные случаи, но в интернете только об этом и говорят. Все тут собравшиеся утверждают, что были нарушения на выборах. Почему я не должен им верить? Я сам не зафиксировал эти нарушения. У меня нет ни камеры, ни фотоаппарата. И давайте закроем эту тему. Если у вас есть другой вопрос, пожалуйста, я отвечу. Справедливость должна восторжествовать. Очень много граждан, которые находятся за пределами страны. Я почти уверена, что вместо них голосовали. По крайней мере, при желании их голоса могли быть использованы в пользу кандидата от власти. Очевидно, что на выборах победил Рафиг Ованесян. У меня много знакомых, которые находились непосредственно на избирательных участках. И все они утверждают, что на этих участках большинство голосов набрал именно Ованесян. Нарушения на выборах, я думаю, произошли именно во время подсчетов голосов, а не в процессе голосования. Лично я не была ни на каком участке, но, как заверяют мои знакомые, не было такого участка, где бы победил Серж Саркисян. Оценки, скажем так, характера выборов, они исключительно зависят от политической мотивировки, от политической позиции тех людей, которые их дают. В ситуации, когда практически административный ресурс используется максимально мало, потому что задачей власти было не обеспечить подавляющее превосходство, а обеспечить приличное превосходство действующего президента, понятно, что у Рафига Ованесяна возникла, может быть, даже некая иллюзия, что эти голоса, они в том числе и были у него получены в результате его личного имиджа, его личного политического вклада. Это не совсем так, потому что в основном те голоса, которые он собрал, это просто достаточно удобная возможность объединить вокруг себя тот протестный электорат, который всегда существовал в Армении и будет существовать в обозримом будущем. Я, честно говоря, сомневаюсь, что это может привести не только вообще к цветной революции, но даже и к попытке ее. Я не уверен, что Рафиг Ованесян готов и действительно намерен развивать события в этом русле. И на это, скажем так, несколько факторов влияет, начиная с того, что сравнивая, скажем, события 2007-2008 годов, очевидно, что у партии, которая немного более полгода тому назад с трудом набрала 5% голосов и явилась аутсайдером среди парламентских фракций действующего парламента, есть серьезные финансовые, да и человеческие ресурсы для реализации столь масштабных проектов. С другой стороны, очевидно, что Рафигу Ованесяну достаточно повезло в той политической ситуации, которая сложилась в Армении по состоянию на декабрь прошлого года, когда три основные ведущие политические партии, оппозиционные или не совсем оппозиционные, представляющие Армения, Армянский национальный конгресс и даже Нахчевский, отказались от участия в будущей президентской кампании. Соответственно, сложился некий внутриполитический вакуум в Армении в преддверии президентских выборов. И Рафиг Ованесян, который, с одной стороны, оказался в нужном месте в нужное время, удалось объединить вокруг себя практически весь протестный электорат.
И это и дало ему возможность рассчитывать на возможность использования своей дальнейшей политической борьбы того политического ресурса, который он получил, заняв второе место в ходе президентской кампании. Будет ли это иметь какие-то радикальные развития в политической жизни Армении ближайших дней, я в этом серьезно сомневаюсь. Рафиг Ованесян призвал действующего президента Сержа Саркисяна, официально объявленного победителем, признаться в фальсификации выборов, прошедших 18 февраля, а также провести диспут с ним на площади перед всем народом.